2022 года. Более чем три десятка лет этот флаг вот опять устанавливается на древко свое родное столько сделавший Свидетель. свидетель нашей победы и победы кизлевцев и в целом крымских татар. Символ духа крымских татар, которые остались верны своему флагу, своей истории. Он прошел целый ряд мероприятий, новейшей истории крымских татар, нового этапа борьбы крымских татар за возвращение на родину. Он был изготовлен в 1989 году в Фергане. Сшила его Майри Абдурахманова, члена общества Исмаила Гаспринского, который мы учредили. Затем он переместился сюда, в Крым, вместе со мной в 1990 году. Когда мне Выдалось организовать и э, начать пикет в Евпатории за право крымских татар здесь обосноваться, проживать и возрождаться. Затем он был прошел и через исполком Евпатории, который мы заняли и 8 дней удерживались с требованием прописки и нашего права жить в родном городе. Это вот в зале заседаний исполкома, которую мы заняли в то время и удержали. здесь далеко видно, вот здесь в окне он был, и здесь в окне был, и на здании. А вот этот флаг у Ханджами. 18 мая 91 года. Первый после депортации возвращения крымских татар в митинг Затем его история была еще э, по защите прав тех крымских татар, которые приехали в 91-м, уже в 93-м, 94-м году, и которым э, пытались отказать в праве жить в Евпатории, э, которые тоже, в общем-то, добились с этим флагом э, права на проживание на своей родине. Так что этот флаг имеет очень большую историю, очень хорошую историю. Это удачный флаг. Флаг, который принес нам удачу. Это тоже в немалой степени говорит, что он в добрый час и хорошими руками был сшит. Мы вообще счастливый народ, крымские татары, потому что этот флаг... Крымского ханства, он был сохранен, и он у нас есть. И нам не пришлось выдумывать какие-то новоделы. Просто взяли и восстановили тот флаг, который был при нашей государственности, который существовал во времена первого Курултая, Нумана Чельбиджана, Джафера Сидомета, которые его сделали опять государственным флагом Крымской Демократической Республики, и который мы сохранили, верность которому мы сохранили. И надеюсь, что молодое поколение пронесет этот флаг с честью и с достоинством, как делали это все наши предки.